День, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас сегодня всех на нашей концертной программе ⁇ Программе Добра и Милосердия ⁇ В 1992 году Генеральная Ассамблея ООН провозгласила 3 декабря Международным днем инвалидов. Это ваш день, день самых сильных людей, целеустремленных людей понимающих, как дорога жизнь, несмотря на то, какая она есть. Сегодня мы от всей души желаем вам всем здоровья, благополучия, терпения и, конечно, замечательного, хорошего настроения на нашей концертной программе.